А вдруг кто-нибудь сделает нечестно? Я поставлю. Да, я могу поставить мяч. Еху! Блин, как круто. Я поставил. И я тоже. Иха! Блин, это круто. Маша, Люд, смотри, от чего ты отказываешься. Вот если честно, я смотрю на твой монитор, и я понимаю, что я сейчас обосрусь от страха. Ты повесил оперкоты. Это кому я влепенил? Добавил. Да тихо, у меня и так все трясется, столпом даже трясется. Ты чувствуешь? О, смотри, как красиво кто-то летит передо мной. Вниз. Ой, не, тихо, стой, нет, ай, не туда. Все, жопу. Т, я улетел обратно в город. Поехали. Я уже последний, да? Да. Круто. Люблю ездить сзади. Видно всех. Ай, что это за лаг был? Это был там камень. Нет, у меня просто лагануло. То, что камень я видел, его хотел объехать, но... Блин, вы оторвались-то. А, нет, уже не оторвались. Я уже рядом. Я сверху. Молодец, что ты сверху. Давай, зигзаг, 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 зигзуй. О. Зигзаг всегда помогает. В любой непонятной ситуации зигзуй. Машуль, давай с нами. А! Да, тут у него... А чё? Это мы ещё не ездили, напомнишь, на москалкарах по речке-то? Ой, да, ещё жизнь была. Можно потом ещё и на ней от первого лица. Не, мы тут катались с Лёлей по этой, где по военной базе надо пролетать ещё. А, то что последняя-то? Да. Одна из последних твоих. Да. А я ещё одну сделал, но я забыл, какая это, и поэтому не могу вспомнить. Вот. А ещё я вчера побил свой рекорд на трассе, которая по прямой такая у нас. Не там, где мы ачивки набивали, а другая. Я помню здесь, если дождь урубить, здесь же вообще, ой, по-моему, да, нереал почти проехать. Так, я не туда. Ой, бля! Дождь и какие-нибудь, знаешь, это спорткары, эти, суперкары. Не, ну это уже совсем жесть. Она там по половине места она не проезжает, банально. Или знаешь, какой-нибудь тарантас. Ага, на этих, как его. На гольфийских машинках. Да. Мы тут на Пронто катались. Это было... У нас, короче, гонка такая, там нас тупо водой смывало порой. Так это мы не на Пронто были, мы были как раз таки на гольфкарах. Точно, да. Это идет волна, мы едем по дороге, волна, и нас смывает в море. Я чё, как лох на последнем месте, да? Да, где-то там сзади. Да, я тут летаю. Да я тут сам как-то... А я наоборот мотор зажму. Да я забыл, что у тебя тут трасса с подколом. Ебать! Что тут иногда нужно. Да блин! О, меня сейчас куда обгонит. Это, наверное, Корнельёв. И я Оль. Да, обогнал, зараза мелкая. Да я застряла тут, блин, перед поворотом. Дубль 2, я снова улетел в воздух. Ай! Да чтоб тебя! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Не-не-не-не. Блин, пока ты еще к управлению привыкнуть. Да, сам вот тут недавно, блин, тупил. Ну, те-то что тупит на геймпаде, если ты к нему привыкал на так нем играть. Так это все равно, знаешь, уже давно не играл. Давай. Вот надо баги эту купить себе. Блин, место. Вот, ну, хочу шестой дом. У меня нету места в гараже.
Хочу баги. Баги он хочет. Да. Так, я уже позади. Кого? Да, я вижу. Ну кого, кого? Ай, сейчас ты меня обгонишь. Блин, не, от первого лица на баге круто, да? Я вообще улет. Привыкнуть бы к этому еще вообще от первого лица здесь ездить. Еще бы вот было бы третья рука, чтобы мышью управлять камерой. И что ты захотел? Да блин, опять упала. Себя этим. Там на это желательно жать побольше на тормоз. Так я и жму на тормоз так-то. Да вы карту откройте и посмотрите, где я вообще застряла. Блин, от первого лица полет. Ах, ни хрена не видно, куда приземляться, куда я падаю. Да. Что я, где я, кто я? Я куда-то упал, но, по-моему, я с горы. Наверх не поднимусь, хотя попробую. О, да, есть, все-таки можно подняться. Шикас. Не люблю я вот эту гору Чили. Из-за ее ветвистой этой тропы. Да, хер с ним, то, что она ветвистая. То, что то тачки разгоняются и тормозить порой, тормозной путь порой, точнее. Блин, я упал. И я тоже. Ну, там можно, мне кажется, сверху заехать все-таки, но я решил... Второй раз упасть я решил. Благо, хоть немножко с трассой знаком, попроще ехать. А мне трасса не знакомая. Вы читеры. Да ладно, по Челяду кто не ездил-то? Я стараюсь здесь вообще не ездить. А если ездить, то только на байке. На котором устраивает мототриал. Да, мототриал, видишь, прикольный. Давно по ящику не гоняли. Угу. Берешь вел. Так, ну я в принципе у финиша. Да я тоже. Ждем? Ждем. Так а че ждете-то? Чтобы зачли хоть. Я еще под Rebel Radio еду, вообще красота. Перелетела. Так что делаете-то? Мы не знаю. Фигнили, страдаем. Да, я вижу, вырвался на первую позицию, вырвался на первую позицию. У нас здесь дерби. Дерби, блин. Да-да-да, хелл-е, хелл-е. Я так и знал, что ты сделаешь. Ай, блин, мне что-то я не успел доехать. Совсем децл. На самом деле. Я король дерби. Можно финишировать. Но нас уже и догнали.